Ну, дивись, мене дуже сильно радує, що випали бажі. Якщо зараз бету з Пентаклів випав, наприклад, да, щось таке, типу з тузом пов'язане, сказала б, блін, ну, ну ту з меч, мечів тут є, але це про трішки інше. Паш Пентаклів. Я так розумію, а чого ні? Зараз. Двійка пентаклів, до речі, шахеди можуть бути, зразу кажу. Зараз секундочку, покажіть, будь ласка, будь ласка, чого ні? Чого не ракет. Почему? им это не нужно им нужно э, движение то есть они будут мустить сейчас э, опять же мечей ирафант мне очень сильно не нравится вот да наступательные какие-то действия. Вот они будут этим мстить. Обстрелы 100%, здесь карта башни, то есть это какие-то центры принятия решений, я сразу говорю. Мне не нравится сейчас оккупированная территория юга. Солнце и отшельник падает, и десятка мечей. То есть будут хотеть со смертями. Вот юг падает. И Запорожская область, карта луны тоже мне не нравится сейчас. Но мне нравится, что возле обстрелов падают наступления по шестерке мечей. Снова, как и было, да, вот показывала же Херсонская, Запорожская наступление. Мы уже откидываем Донбасс сейчас. Даже не рассматриваю, потому что понимаешь, что там будут оккупации. Ну, они там будут. То есть мы... Ты же знаешь, мы изначально об этом говорили. Опять, тут, а смотри, опять провокации на во-первых, Запорожье, баллистика. Я сразу говорю, баллистика будет лететь. И даже, возможно, как в раз помнишь, по Николаеву, вот только смотрим, сразу летит, блин, через буквально вот после эфира 15 минут. Mm -hmm. Очень аккуратно. Баллистика здесь падает, З Запорожье. Провокации опять будут на станции. Они что-то будут... Что за провокации, что они будут делать? Что они уже будут? Чуть ли не типа, вы там с Курской области выходите, мы сейчас взорвем станцию, если вы не выйдете. Вот, -вот что-то вот такое будет. Yeah. Вот, карта шута и карта мага. У них такая стратегия. Они будут нас и девятка мечей только что была, уже потеряла где-то ее. Вот она. Они будут запугивать. Станции, типа сваливайте с Курска, иначе вам вот, вот так вот. Вот тут вот четко будет манипуляция именно вот этим. Станции, что мы взорвем вам станцию. Даже не водосховища. Станции Запорожской. Понял, что будет ядерка. Ой, извините, не ядерка. Короче, что такое вообще сегодня? Смотри, хорошо, говоручка по Фрейду. Раз так, скоро будут и ядеркой нас пугать. Я вам сразу говорю, готовьтесь к тому, что он будет раздувать про атомную станцию, про ядерку запугивать. Что Вот все. Типа ответ Киеву будет такой. Водосховоще Киевское. Покажите, пожалуйста, мне, насколько опасно еще эти дурачки взорвут. Не вижу пока взрыва, но карта суда мне не нравится здесь. То есть карта суда это всегда на какие-то роковые события. Вот для них это, знаешь, как вот вот если они это заполучат, прям как экстаз, прям знаешь, вот, вот они прям хотят, они не знают, как это сделать, двойка мечей. А ну, подождите, покажите, пожалуйста, мне А что они планировали? Типа середины или все-таки ракетой? Как они планировали? Двойка мечей? Почему они не знают, как это сделать? Ну, я дьявол, я понимаю, взрыв, Вот дьявол падает. Хорошо, с помощью чего взрыв? Покажите просто, как они хотели. Ракетами не попадают они, видишь, фортуна, не попадают ракетами. Они не попадают, не могут они... Сейчас, не получат. Девятка жезлов, это про ПВО, кстати, говорится. А внутри хотели? Унутри теж хотіли, не виходить, у них нічого пока. Ну є, але бачиш, це знову ж таки Паш Пентаклів. Це Паш. Ну, це не туз Пентаклів, це Паш. Якась тріб'язок. Ну що я можу сказати? Так, зараз покажу, скажу ще. А як взагалі зараз допомогою? Зброю дають нам. Скрита, кстати, дають. Карта дьявола знає. Пентаклі скрито дають что-то. Ну, на постелі основі ясною показують типу, і подають. Карта помірності. П'ятірка пентаклів. для нас це мало. Щось дають скрито ще. Я не хочу купатися, дивитися, що скрито дають, але щось прямо. Щось скрите, ну хорошо, пусть дають. Тобто, значить, що це важне. Там дьявол прям падає з місяцем, значить, що-то важливе. Пусть дають, хорошо. Покажите, пожалуйста, на территории Украины просувание в курсе, это плюс или минус больше? Ну, смотри, все-таки судьбоносное событие, карта суда, да, судьбоносное, конечно. Для нас девятка жезлов, типа наша получается... Во-первых, я так понимаю, все-таки, наверное, готовятся к каким-то переговорам, разговорам. Почему? Потому что будем же менять что-то на что-то, это явно прям. Попытки будут поменять то на то, да? Это первое. Второе, нас очень сильно радует, что мы смогли их... Ну, это же прикордонные территории, да? И значит, скорее всего, разведка думала и знала о том, что они могут пойти с этой территории наступление. И мы их сдвинули, получается. Поняла? И создали им проблем определенных. Вот. Они, типа, сейчас не могут пойти оттуда теперь. Но... Я не знаю. Меня это не радует, честно. Это неправда. Я сразу говорю, ядерки не будет. Сейчас мы тебя посмотрим еще раз. Не чувствую. Мне не снились сны про ядерки. Не нравится мне воду с еще по-прежнему киевская. Сейчас, секунду. Ядерку пока... Ядерку... Нет. Насколько опасность взрыва атомной станции Запорожской? Радиации нет пока. Все хорошо. Но мне все-таки не нравится. Вот как ты говоришь, хорошая новость. Я не то, что их не люблю. Я просто, мне кажется, знаешь, первое время чумы это как-то не совсем правильно. И я не могу радоваться, допустим, тому, что мы там Курскую область оккупировали, потому что я понимаю, что могут быть какие-то ответы от них. Мне нет радости. Не могу радоваться. Мы тоже как-то, да, помнишь, говорили о том, еще сон снился, что Россия будет земли терять, территории свои. И мы еще думали, да, -да, -да. да это, это Сибирь, это, это еще за иншую сторону. И мы такие, уже может, Белгород с Курском. Ну вот. Но просто мне вот не нравится, знаешь, что не нравится? Мне не нравится, когда я читаю новости, что мы там попали в жилой дом, например. Ракета. Мне не нравятся новости, что как-то там по цивильным лупят. Я такое не люблю. Ну, потому что я, не, я понимаешь, я... С одной стороны, да, таким и нужно, пускай они тоже терпят, но с другой стороны, мне не хотелось бы, чтобы мы были такие же, как они. Я хотела бы, чтобы у нас было какое-то отличие от них, понимаешь? А у нас, получается, сейчас, на сегодняшний день отличия нет, блядь. Бравары, покажите, пожалуйста, какие цели россиян. Есть, да, видишь, ваш сразу тройка кубков прямо туда. Ну смотри, для них бровары, это как знаешь, как тебе правильно объяснить, они в Киев целятся больше. Бровары для них как, не знаю, это стена Киева, понимаешь, перед Киевом, которая мешает очень сильно. Они в Киев целятся. То есть по броварам конкретно цели здесь вообще не показывают сейчас, кстати. Тут показывают, типа, что в столицу просто сбивают на броварах. То есть, ну, как вот защита вот, да, вот Киева, стена. Четко прям показала. К сожалению, вот к сожалению, бровры насиловать будут. Почему? Потому что все-таки не пытаются в Киев попасть, а бровры это Киевская область. С той стороны, много будет здесь обстрелов Вот, смотри, видишь, карта башня. А куда они целятся? По Киеву, хорошо. Сейчас подойти. Центры принятия решений сто процентов карта мага это именно вот сейчас начнется опять верховные рады СБУ и все вот эти вот, вот. кто принимает решения военные какие-то вот ну они сейчас все вместе военная с политикой но связано тесно поэтому эти места все администрации и так далее нравится, что показывает здесь по Киеву жилые дома опять. Мне не нравится. Вот десятка кубков, карта семьи падает. Десятка мечей, типа разрушения, видишь, вот. Мне не нравится опять район, там где ЗАГС, там где так, молит. Мне девочка пишет недавно, говорит, знаете, я Мария, я, говорит, ездила, говорит, на протяжении там какого-то времени, смотрела постоянно. Мне меня просто рядом, типа, выходит окна прям на Ахмадит. Я отъездила, ездила, ездила и смотрела, короче, и вспоминала ваши предсказания за то, что будет как бы здание с цветными окнами. Ну, типа, с цветными стенами, еще окнами, я не помню. Я говорит, ездила, ездила, смотрела на Ахмадит, смотрела. Прилетела туда, говорит, мне, говорит, все ясно стало. А потом, когда начали про ЗАГС говорить, что ЗАГС, знаешь, рядом, через дорогу. Помнишь, мы у тебя говорили, и мы не знали, да, да. Идея, но показывала прям вот ЗАГС, вот, вот, вот эта территория, и оно Ахмадит через дорогу. Она говорит, Все понятно стало тогда уже. Все хорошо, что там они ну, смогли спастись, потому что там прям вот окна на Ахмадит дом стоит. Так, секундочку, покажите, пожалуйста, подробнее, где это знаєш, да, про супрарайон не показують дистантаклю, сразу самые самые богатые вот эти вот райончики до Стемпакли, там где много. Тобто зараз загроза, і це зараз потенційна ціль. Поздо вокзалу, от район вокзалу. Ефект тут все, да, от вокзал, там дешевий, бер тут все, от там де хводить, там же зак, вот этот от район весь. Так. Да? я не вижу, не верю в то, что мы сейчас Донбасс можем деоккупировать, честно, извините. То есть я верю в то, я, я вижу то, что они будут оккупировать его. Они не оккупируют полностью, как они хотят, такого не будет. Это будет мелкими шагами, типа минимально как-то это, но оккупация будет. Мы будем их как-то сдвигать, они будут опять, мы будем как-то сдвигать, и все это будет бесконечный какой-то цикл. Вот эта восьмерка, да, которая была, бесконечность. Вот, эта вот. Должны. Должны. И более того, я скажу так, что карта Луны и Тройка Пентаклей, она говорит о том, что это может быть скрыто. Где-то на каких-то пабликах, телеграм-каналах напишут, может, но это будет скрыто. То есть сначала может скрыть, а потом, ну, вот, вот так вот было. Типа, ребят, извините, типа, знаешь, вот, вот как-то так. Это будет сто процентов. Здесь Семерка Жезла про борьбу говорит. Ну, то есть оно Мне не нравится. Вот карта колесницы падает. Ну, знаешь, хоть вот прям... Во-первых, обстрел где-то очень близко к вокзалу. Вот что-то с вокзалом связано. Я не знаю, насколько близко вокзал к водосховищу. Мне здесь показывают водосховище. Смотри, сразу говорю, тут скупка, пятерка мечей. Возле водосховища могут быть бои. Мы не знаем, насколько на сегодняшний день вообще, что там происходит, потому что новости пишут не все. Еще раз говорю, я когда читаю Инстаграм иногда, да, мне вот очень многие люди пишут, что там и так бої идут в Херсонской области. В да. новостях хоть про это не говорят. Они наступают, им по носу дают, они уходят. Они наступают, и по носу получают и уходят. Здесь карта четко показывает о том, что там могут быть бои. Оно будет загостриваться. Это первое. Второе. Обстрелы касательно вокзала здесь показывают. Э, мне не нравится по вокзалу здесь, потому что может быть массово смертями людей. Якраз тоді, коли мені снилася ця коса, хто пам'ятає, хто за мною слідкує, я розповідала в деяких інтерв'ю, хоча я не хотіла цього розповідати. Що якраз тоді мій Ваня, оцей який, ну, Мальчик, да, у мене друг Ваня, він погиб, всі знають, хто це, это, работал, звукорі... на СТБ роботав, Він сидів на косі тоді. І вони там розводили костер, я пам'ятаю. І учитывая, що він погиб, а... Я, я понимаю теперь, почему так, то есть как бы поставили флаг, круто, супер, но лето, да, всё, летом вот сбылось, просто год прошел, но они погибли все, то есть там парни, которые сидели, они были мертвые. Помнишь, тогда снилось, что они костер разводят, а мы еще думали, почему костер летом, зачем, потому что им холодно, они мертвые, то есть я понимаю теперь просто, вот сейчас вот, да, вот, вот собрала я в пазл. Я просто поэтому своим сказала, говорю, покидайте мне видосы там, где мы конкретно про кенбургскую косу говорили. Вот я хочу пособирать эти видосы, эту нарезку, и хочу послушать, что я еще говорила. Мне просто интересно. Потому что я помню, что там после этой косы что-то еще было в деоккупацию. Вот я помню, что я что-то говорила еще. Там во сне что-то было еще, но я уже не помню. Ну вот, прошел, я, я не слежу за этим. Я могу, знаешь, предсказание дать и забыть. Потом уже люди сами пишут, что вот там сбылось что то, то даже не выставляю всего, потому что очень много сбывается. Я просто буду сейчас в Инстаграме засорять ленту, знаешь, если я буду прям все выставлять. Поэтому какие-то такие важные моменты. Но я помню, что с этого, вот с косы с какой-то начнется деоккупация, да. Вот я помню дальше. Вот я это помню четко, мне тогда это говорили. Посмотрим, как будет дальше. Я думаю, касательно Житомирщины, мне здесь больше вот не нравятся вот эти походы и я сразу просто начинаю вспоминать сны касательно Бучи, здесь как у Бучи и так далее, дороги перерытые. И я понимаю, что это же не может так просто быть. Но ну, мне так сны никогда просто не снятся. Это, не реаль... это просто по срокам, видишь, немножко. Но силы как бы не обязаны мне сроки говорить. Они могут показать и так важные какие-то вещи, да и сказать, вот, на, трактуй. Вот. Я стараюсь по срокам, видишь, типа, ну, показали летний период касательно Кингбургской, вот оно, летний период, только год вот прошел, ну, что делать. А там касательно Житомирской области, я помню, сон, это тоже либо весна, либо лето было, потому что вот, ну, тепло на улице, да, солнце, то есть это не зима, там не видно было снега. Это весна или лето, вот прям зелено везде было, когда дорога это перерыва, была. Покажите, пожалуйста, вот, касательно Бучи, хотел сказать, касательно Житомирской области, этот сон сегодняшний, почему это? карта сюда опять здесь падает. Есть какая-то опасность для Житомирской области. Какая? Это касается чего? Хорошо, я поняла. Это касается наступательных действий, я сразу говорю. Вот отшельник с фортуной падает. Это белорусы или русские? А, я понял, смесь все то и то. Я правильно понимаю, это полностью ДРГшники или полноценное наступление какое-то может быть? летом что-то будет. Вот карта солнца, шестерка мечей. То есть до конца лета. Пока будет солнце. Давай так еще. Давай дадим, смотри, август и дадим сентябрь. Все-таки сентябрь, он теплый. Ну, должен да. быть, да, месяц. Вот. Еще нет, нет холода особого. Какие-то наступательные действия Житомирской... еще раз говорю. Житомирская область просто так бы не фанила никогда на протяжении месяца. Не может такого быть. Вот. И как раз Беларусь там начала, чтобы пендриваться. Вот. Что-то про наступательные действия. По Житомирской области сейчас идет я сразу говорю даже не проб стрел